Ателье, речь пойдет о опыте анализа. Comment faut-il entendre le mot expérience? Как нужно понимать слово опыт? Il y a l'expérience de laboratoire. Есть, предположим, опыт в лабораториях, лабораторный опыт. Il y a l'expérience que l'on fait dans sa vie, ça n'est pas la même. И есть жизненный опыт. Это разные вещи. Mais il y a quelque chose de commun à tout ce qu'on appelle une expérience. Но во всем, что мы называем опытом, есть что-то все-таки общее. On parle d'expérience Люди, мы говорим об опыте, quand cela ne s'imagine pas à l'avance. мы говорим об опыте, когда речь идет о чем-то таком, что мы в своем воображении заранее не представляем себе. Quand on ne peut pas s'imaginer à l'avance ce qui va se passer. Когда мы не можем вообразить, представить себе заранее, что произойдет. C'est-à-dire que une expérience, c'est le pressentiment d'un happening. Другими словами, опыт – это предчувствие happening, того, что happens, случится. Et on emploie le mot anglais pour désigner l'inattendu de l'événement. Специально используют английское слово, чтобы подчеркнуть неожиданность этого события, его непредвиденность. Alors, il y a bien sûr l'expression latine Есть латинское, конечно, выражение experimentum mentis, experimentum mentis. L'expérience en pensée, Это мысленный опыт, qui désigne justement l'effort pour imaginer à l'avance. Собственно, он-то как раз и представляет, это выражение как раз и представляет собой форму, попытку представить себе заранее. Mais ce qui va contre l'experimentum mentis, c'est le happening. Так вот, happening – это то, что как раз с экспериментом mentis никак не совместимо. Nous en aurons cet après-midi un exemple. Сегодня во второй половине дня у нас будет пример этого. Avec l'exposé в выступлении de Natalia Gomoinova, Натальи Гомоюновой, qui explique comment elle avait pensé planifier son analyse. которая расскажет о том, как она пыталась спланировать свой анализ. Et comme elle l'écrit, И как она пишет, rien ne se passe comme je me le suis imaginé. Ничего не происходило так, как я это себе представляла. Et ça, c'est l'expérience. Это и есть, собственно, опыт. C'est quand ça ne se passe pas comme on l'avait imaginé. Опыт – это когда вещи происходят не так, как мы себе их воображаем. Et c'est ce qui fait qu'on dit il faut en faire l'expérience. Именно это мы имеем в виду, когда говорим об этом, надо узнать на опыте. Et donc, quand on emploie le mot expérience, Так что, когда мы используем слово «опыт», on désigne toujours un trou dans le savoir. мы всегда указываем на какую-то дыру, на полость знаний. Et ce que nous allons faire et dire ici, И то, что мы здесь сделаем и скажем, ça n'est pas déjà écrit dans aucun livre de ces не bibliothèques. написано ни в одной из книг, стоящих на этих полках. Ça ne serait écrit que dans la bibliothèque de Borges, de Jorge Luis Borges. Найти это можно будет только в библиотеке Борхеса. La bibliothèque infinie Бесконечной библиотеки. de tous les livres possibles et imaginables. Библиотеки всех возможных книг. Il a appelé la bibliothèque de Babel. Библиотека, которую он назвал Вавилонской библиотекой.
Mais à défaut de cette bibliothèque, comme cette bibliothèque n'existe Но pas, поскольку библиотеки этой в нашем распоряжении нет, une expérience se réfère toujours à un manque à savoir. опыт всегда будет, в основе опыта всегда будет пробел знаний, нехватка знаний. Et spécialement l'expérience d'une analyse. И особенно это касается, в первую очередь, психоаналитического. Alors, on va entendre des récits d'analyse. Мы послушаем рассказы об анализе, Des récits de quelques moments dans l'analyse. рассказы о некоторых определенных его моментах. Quand il se passe quelque chose. Моментах, когда, как раз в тех моментах, когда что-то происходит. Mais toujours entre les lignes, Но всегда между строк ça renvoie à un manque. это будет отсылать нас к какой-то нехватке или пробелу. Ça renvoie toujours à quelque chose qu'il n'y a pas. Всегда к чему-то такому, чего нет. Et c'est pourquoi c'est une expérience. Вот почему это, собственно, опыт. Мы называем это опытом. Je vais m'arrêter là dans cette introduction Я пока, значит, остановлюсь на этом, pour que nous puissions maintenant écouter le témoignage d'Inga. чтобы мы смогли, и мы выслушаем сейчас свидетельство Инги. Alors, elle va le lire lentement, Она прочтет его медленно, en russe. по-русски. Daniel Roy et moi-même, nous l'avons lu soigneusement en français. Мы déjà. его уже прочитали по-французски очень внимательно. Даниэлем и я. Après son exposé, И после ее выступления la parole sera à d'autres êtres vivants ici. слово будет дано другим присутствующим здесь живым существам. Pas Daniel Roy, Не Даниэлю Ва. qui est vivant quand même. Он тоже жив, правда, но я имею в виду не его, Pas moi non plus. и не себя самого, Mais quelques-uns ici. кого-нибудь из зала. Pour être sûr déjà, il faut que chacun donc l'écoute très soigneusement. Поэтому, пожалуйста, слушайте очень внимательно. Mais pour être sûr que ça commence, Но чтобы быть уверенным, что это начинается, par l'assistance, с помощью, je vais déjà choisir, pour les prévenir, 5-6 personnes. я заранее выберу 5-6 человек здесь. Je ne leur demande pas tout un commentaire freudien. Я не хочу, мне не нужны от них какие-то специальные фрейдовские комментарии. Mais de prendre la parole, Просто нужно сказать несколько слов. de questionner, Может быть, задать вопрос. ou peut-être de témoigner d'un souvenir qu'ils peuvent avoir à ce propos, Или, может быть, вспомнить что-то свое, в каком-то своем опыте de leur по propre этому analyse, поводу. de leur Или propre о analyse, вашем собственном анализе. ou de leur pratique Или практике. de psychologue ou de psychanalyste. Практике психоаналитика или психолога. Bon, alors je passe dans la salle et Так что я je choisis иду в зал и выбираю 5-6 personnes 5-6 человек, pour qu'elles soient spécialement préparées à parler. чтобы они заранее готовились. Bon, qui est en face de moi? Alors, Strakov qui est là. D'accord? Mademoiselle, vous appelez? Ah, bien. Un monsieur au bout de la file. Oui, vous êtes qui? Крайний. Станович Алексей. Иванович Алексей. Vous notez les noms. Алексей, Ольга, Mademoiselle. Vous voulez? Il veut. А ты?
Jeannette, Jeannette, oui. c'est caché au fond. Mais les autres aussi pourront parler. Vous avez traduit Les autres aussi pourront parler. Да, естественно, все остальные тоже, участие остальных тоже приветствуется. Ça n'est pas un privilège unique. Это не привилегия. Выбор этих привилегий – это не привилегия. Mais si personne après eux ne se décide, Но если после них никто не скажет ни слова, не on решится va сказать passer ни dans la слова, salle. да, то мы тогда перейдем к следующему. À vous. Пожалуйста.